Желательно опуски все делать вертикальные дозы, не делать по ближайшему пути, вот, допустим, по диагоналям где-то бросать, потому что в будущем где-то прибьется какая-то картинка и могут попасть в провод. На рабочую стену желательно использовать плитку, кирпичики, крепкую, керамогрейс, керамогранит, из таких материалов, не гипсовые кирпичики, потому что это будет непрактично. И темных цветов, не светлых цветов. Почему? Средних. Потому что по алюминиевой электроплита брызги жира всегда будут расти. На этом кирпичике они будут незаметны. Кирпичики вскрыты лаком, швы и кирпичи, даже если что, здесь оно все легко вымывается. Гофру мы цепляем на клипсы пластиковым забиванием. Если цеплять вот только на такие хомутики, через время хомуты рассыхаются, пересыпаются и могут упасть на натяжной потолок. Вверху над шкафчиками короб спрятали трубы там. Здесь у нас идет вот круглая труба 125, из вытяжки выходит сотка, там дальше пошла квадратная или прямоугольная труба соответствующее рассечение. Заужать вот это дело нельзя, расширить можно. Здесь, допустим, 100, здесь 125 можно, но не наоборот. Значит, трубы 100 и 125. Если здесь будет 125, а здесь 100, заузится канал и получится сильный гул при включенном вытяжке. Если здесь 100, здесь 125, она будет свободно работать без каких-либо шумов. Если вы планируете основную загораживаемую плитку по высоте, она должна желательно совпадать, чтобы швы здесь совпадали этой плитки с этой. Самое главное при укладке плитки рассчитать, чтобы у вас в центре было целое, но не обязательно. Можно от центра целое сюда. Главное, чтобы по краям были одинаковые симметричные куски плиток. Примерно как здесь. При выборе такого умывальника чаши обязательно вам нужно подумать по поводу шкафчика, чтобы было куда спрятать сифон и шланги. Вокруг ванны мы используем вот мебельный уголок. Он клеится к ванной в угол и защелкивается потом уголочек. Там просиликонивается, вода не попадает, выжимает хорошо вот даже эти места. Соединение между ванной и плиткой зачастую делает либо затиркой, либо силиконом, но это все временно. Мы приклеим вот такую вот тэшку на клей уже вот сюда и служит очень долго.